들 бы нам 만한 다른 спастись. 이름을 우리에게 주시니 없음이니라. 아멘. 지난주 복음편지 제1과는 왜 인간은 행복이 없는가? На прошлой неделе мы разбирали первую лекцию, она называлась «Почему человек несчастлив?». 답은 하나지요. Ответ 하나님을 один. 떠났기 때문에. Почему? Потому что человек покинул Бога. 다시 말하면은 원죄로 인해서 모든 인간은 하나님을 떠났다. Значит, по-другому говоря, из-за первородного греха человек покинул Бога. 지난 한 주간 여러분 어떤 삶을 살아오셨습니까? Как вы прожили неделю? 도덕 윤리적으로 복음을 해석하면 가장 위험한 사람입니다. На самом деле, человек, который благую весть рассматривает с точки зрения морали и нравственности, это очень опасный человек. 나를 보게 되면은 내 중심으로 이해를 하게 되면은 절대로 복음 속에 들어갈 수가 없습니다. И если ты смотришь на себя со своей призмы, со своей точки зрения, ты никогда не войдешь в благую весть. 우리는 죽은 상태이기 때문에 누군가의 절대적 도움이 필요로 합니다. Так как наше состояние мертвое состояние, человеку, любому человеку необходима абсолютная помощь. 그 절대적 도움이 인간에게서는 찾을 수가 없습니다. И эту абсолютную помощь невозможно найти в человеке. 사람들은 복음을 모르고 종교적 삶을 사니까 나름대로 열심히 살아가는데 찾아오는 저주와 재앙을 이룰 수가 없다는 사실. Люди на самом деле ищут, впадают в религию, ищут ответ, но тем не менее находят что? Находят проклятие и наказание. 교회를 다녀도 영접을 해도 진짜 인격적 하나님을 만나지 못하면은 미안하지만 끊임없는 문제가 발생합니다. Даже если человек ходит в церковь, даже если он считает, что принял Иисуса Христа, но если он не нашел ответ в благой вести, извините, всю жизнь он будет страдать. 두 가지. 법적으로 하나님을 만나야 되고 삶 속에서 하나님을 만나고 누려야 됩니다. То есть две вещи, которые нужно запомнить. По закону нужно с Богом встретиться и в жизни наслаждаться благой вестью, которая дана нам. 법적 만남이란 무슨 말이냐? 정확한 복음을 이해하고 복음을 내가 절대적으로 필요로 하거나 그리스도에 대한 비밀을 알고 영접하는 순간 법적으로 하나님의 자녀가 되는 것입니다. По закону встретиться с Богом это что? Когда вы услышали конкретную благую весть, вы понимаете, что в этом вы нашли ответ, вы стали чадами Божьими и приняли Его. 이제 문제는 많은 사람들이 다락방을 통해 영접도 했지만 영적 문제 때문에 힘들어하는 사람이 상상외로 많아요. Вот когда проводишь горницы и видишь что? Что люди, да, приняли Иисуса Христа, но намного вот больше людей, чем даже возможно было подумать, которые страдают из-за духовных проблем. 그 이유는 삶 속에서 하나님을 만나지 못하고 하나님을 누리지 못하기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что они в реальности в своей жизни не могут найти, встретиться с Богом и не могут им насладиться. 한 10여 년 전에 어느 나라에 전도 여행을 가게 됐습니다. Где-то больше 10 лет назад я как-то поехал на путешествие, проповедование в одну страну. 이번에 우리 교포인데 우리가 가니까 자기 집에서 예배를 드리고 싶다고. Это был наш соотечественник, и он обрадовался, что мы приехали, и он говорит, давайте проведите служение в моем доме. 우리 그 같은 팀 가운데 제일 연장자가 예배를 인도하게 되었어요. И, значит, мы поехали командой, и там один человек начал вести служение. 예배를 드리는데 그 교포 얼굴을 보니까 예배 드리는 모습이 너무 아니더라고요. Я посмотрел, да, вот на человека, который пригласил нас, на его лицо. Не было такого вот моего ощущения, что он участвует в богослужении. 쉽게 말하면 시달리는 상태야. То есть я посмотрел, он сидит в каком-то таком подавленном состоянии. 예배를 끝나고 난 뒤에 잠시 포럼을 나눴거든요. После богослужения мы стали проводить форум. 이분에게 영적 정신 문제가 엄습해 왔더라고요. И он говорит, оказывается, что у него есть психическая духовная проблема. 사랑하는 어머니가 갑자기 돌아가시게 됐는데 너무 어머니가 보고 싶었어요. Что произошло в его семье? То есть его любимая мама, она скончалась внезапно, и он, говорит, впал в такое состояние тоски по маме. 꿈이라도 어머니를 한번 봤으면 좋겠다. И он говорит, хотя бы во сне бы увидеть ее. 드디어 꿈에 나타났어요, 엄마가. И вдруг так и произошло, во сне увидел маму. 너무 좋았지요. Конечно, обрадовался. 매일 나타나네. Но вдруг мама стала приходить каждый день. 그때 이번에 약간 이제
영적으로 힘드는 시간표가 되었어요. И тогда уже стало ему духовно тяжело. 다시 말하면 사단의 역사가 시작됐단 말이에요. То есть уже тут стал действовать сатана. 어느 날 이제 눈에 직접 어머니가 보여. И в один день он стал в реальности воочию ее видеть. 얼마나 좋겠어요. Казалось бы, что это хорошо, 이게 이제 끊임없이 보이네. но видит постоянно. 이분이 우리가 갔을 때 6개월 동안 집 밖을 못 나갈 정도로 시달리는 상태라. И вот когда уже на то вот время, когда мы уже приехали, он уже 6 месяцев не ходил из дома. 제가 조용하게 물어봤습니다. Я, значит, так тихо спросил. 예수님 어디 계십니까? Скажите, где Иисус? 자기 마음이 계신다고. Говорит, в сердце. 자, 내 마음이 예수님이 계신데 저렇게 시달릴까요? Если в сердце живет Иисус, человек так страдает, так подавлен. 예수가 당신의 모든 문제 해결자냐? Иисус разрешит твоих проблем. 그게 안 믿어진다더라고. Он говорит, мне в это не верится. 그럼 답답지요. И понятно же, да? 다시 정확한 복음을 전하고 예수를 정말 주인으로 영접을 하자. Я говорю, давай еще раз услышь благую весть и пригласи Иисуса хозяином. 이건 또 나와야 되기 때문에 이제 잠시 기도 제목을 줬지요. И когда уже нам надо было уезжать, я оставила ему одну молитвенную тему. 예수 그리스도 이름으로 영적 싸움을 해야 된다. Я говорю, что тебе нужно теперь вести духовную борьбу именем Иисуса Христа. 계속 권세 쓰는 기도를 해라. Молись, используй свою власть. 우리는 또 다시 이제 한국에 다시 오게 되었습니다. Мы приехали обратно, вернулись в Корею. 한 달 후에 전화가 왔는데 다시 말하면은 6개월, 7개월 만에 친정 오빠 집에 열차 타고 간다고. Значит, да, через месяц этот человек позвонил нам и говорит, что теперь вот за долгое время, да, 6-7 месяцев прошло, и он сидел дома, а теперь уже на поезде едет куда-то в дом родственников. 다시 말하면 삶 속에서 정말 하나님을 누리는 시간표가 왔단 말입니다. То есть теперь таки произошло это расписание, когда он стал наслаждаться благой вестью. 우리 다락방은 생명의 말씀, 능력의 말씀을 전하고 있습니다. Что передается в движении горниц? Слово жизни, слово силы. 우리 자신들이 그 생명의 말씀이 내 것이 될 때 그때의 삶의 역사가 시작됩니다. Но действие в жизни произойдет тогда, когда это слово станет моим. 그 비밀을 가지고 현장에서 불신자에게 또 복음을 전한 것입니다. И, значит, мы имеем такую тайну и передаем благую весть неверующим. 지난 주간에 한 분을 만났는데 이분이 3년 동안 교회를 다니다가 지금은 안 다니는 분이에요. На прошлой неделе я встретилась с одним человеком. Он раньше ходил 3 года в церковь, а теперь не ходит. 하루에 정신개통약을 16알. Но сейчас в каком состоянии находится? В день он выпивает по 16 таблеток антидепрессантов. 물론 술 마시고 Выпивает еще к тому же. 우울증에 불면증에 Значит, находится в состоянии бессонницы, в депрессии, 공황장애에 страдает паническими атаками. 예수 영접했습니다. Принял Иисуса Христа. 하루아침에 고쳐지겠습니까? За день, думаете, исцелился? 금요 기도에 마치고 문자가 왔어요. 목사님 살려주세요. Значит, когда у нас закончилась пятничная молитва, пришло сообщение: «Пастор, спасите меня». 귀신이 자기를 괴롭힌다고. Он говорит, что бесы меня просто мучают. 괜찮다. Я говорю, ничего страшного. 예수 그리스도 이름으로 계속 흑암 꺾는 기도하고 승리하는 메시지를 들어라. То есть, слушай слово, молись именем Иисуса Христа, сокрушай силы тьмы именем Иисуса Христа. 그 옆에 있는 분이 우리나라 최고 대학 서울대학을 나온 분인데 이분이 완전 무너진 사람이에요. А рядом с ним живет сосед. Он закончил самый лучший университет нашей страны, Сеульский университет. 다시 말하면은 완전 흑암 속에 잡힌 밖에 나가지 못하는 상태야. Но находился в таком состоянии, что вообще не мог выходить из дома, он был охвачен тьмой. 작년 5월 달에 만났습니다. С ним мы познакомились в прошлом году в мае. 처음에는 거의 일주일에 4번 정도 들어갔습니다. Значит, первое время я к нему ходил, наверное, раза 4 в неделю домой. 집중적으로 메시지를 듣고 집중적으로 계속 복음 집중, 말씀 집중 훈련을 해드렸어요. И я передавала ему только благую весть, чтобы он сосредоточенно лишь слушал слово. 이분이 지금 얼마나 좋아졌는지 Насколько сейчас он состояние его улучшилось. 이분을 통해서 다시 말하면 16알 약 먹는 사람을 만나게 됐단 말입니다. Вот с предыдущим, значит, его соседом мы познакомились как раз-таки через этого человека. 바로 옆집이니까 당신이 이제 사역을 해라. Я сказал, это вот твоя миссия, ты с ним веди служение, это же твой сосед. 나도 들어갈 것이다. Я, конечно, тоже буду ходить вместе с 당신이 тобой. 치유의 증인이 돼야 된다. Но ты должен стать свидетелем своего исцеления. 올해 237 치유 서밋 아니냐?
Направление этого года, значит, исцеление 137 стран и саммит. 본인이 저에게 목사님 내가 치유에 대한 증인이 돼야 되겠다고. И он сам так и сказал, исповедовался: пастор, я хочу стать свидетелем исцеления. 그 포럼을 2주 전에 했는데 그러고 난 뒤에 만난 분이 이제 16살 먹는 사람이에요. То есть вот 2 недели он так провозгласил, и уже через 2 недели неделю назад привел ко мне вот этого своего соседа, который страдает и пьет таблетки. 우리 주변에 그렇게 정신적으로 고통 속에 있는 사람이 너무너무 많다라는 사실. На самом деле вокруг нас очень много людей, которые страдают психически, страдают духовно, подавлены. 우리나라에 유명한 지리산이라는 곳이 있어요. Есть, значит, знаменитая гора, называется гора Чири. 건장한 청년인데 잠이 안 와가지고 끊임없이 고통 속에 있다가 구슬하게 됐어요. Значит, один юноша, он вроде бы внешне кажется здоровым, но из-за того, что страдал и не мог уснуть, он пошел и там на этой горе, значит, стал совершать шаманский обряд. 이게 무슨 말이에요? О чем я говорю? 신을 만나서 내 문제 해결받기 원한다는 말이겠죠. Что этот человек просто хочет разрешить свою проблему, пускай даже ему там бес сам скажет об этом. 개나 고양이가 구다는 방법은 절대로 없습니다. Но никогда ведь не бывает такого, чтобы там кошки или собаки ходили справлять шаманские обряды. 인간만 영적인 존재입니다. Только лишь человек духовное существо. 누가 뭐래도 인간은 하나님을 만나야 됩니다. И кто бы что ни говорил, человеку необходимо встретиться с Богом. 근데 왜 인간은 하나님을 만나지 못할까요? Но почему человек с Богом встретиться не может? 하나님을 만나지 못함으로 다른 사람들이 모르는 나만의 영적인 심각한 문제는 분명히 있다는 사실. Ведь на самом деле существует проблема, о котором он не может сказать другим людям. 오늘 영적으로도 하나님을 만나야 되고 삶 속에서라도 하나님을 만나는 그런 축복이 임하기를 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня на вас сошло какое благословение, чтобы вы встретились с Богом как и духовно, так и в своей жизни. 서론에 이렇게 나왔습니다. В вступлении говорится как? 인간이 불행한 것은 하나님을 떠났기 때문이다. Человек несчастлив, потому что отделился от Бога. 하나님을 떠난 생활이 불행을 가져다 주지요. Жизнь без Бога приносит несчастье. 자, 배고픈 사람이 두 사람이 있어요. То есть есть два вида людей, которые испытывают голод. 밥을 못 먹었단 말입니다. Например, если человек не поел. 우리 마레나 전사님은 배가 고파도 그렇게 크게 고통이 없어. Но, например, Марина, она там раз не поела, не так сильно, в принципе, страдает от этого. 나는 배가 고픈데 더 고통 속에 막 괴로워요. А я не поел, и мне так тяжело от этого, мне мучительно. 두 사람에게 문제는 똑같잖아요. То есть для обоих проблема одинаковая. 근데 근본 파고 들어가면 문제가 달라요. Но копнуть, если глубже, восприятие проблемы другое. 이분은 돈이 많은 분이에요. Почему? Потому что она богатая. 배고파도 별로 크게 신경 안 써. В принципе, сейчас-то испытывает голод, ну как-то это ее не заботит. 저는 배고픈데 돈도 없어요. А этот человек, значит, голоден, но он еще и беден. 근본 문제는 이분은 돈이 있고 나는 돈이 없다는 거예요. Фундаментально копнуть, этот человек имеет деньги, этот человек не имеет денег. 우리의 삶 속에 이런저런 가정 문제, 경제 문제 엄청 문제가 많습니다. В нашей жизни очень много проблем. Финансовые проблемы, семейные проблемы. 하나님을 떠난 사람의 그 문제는 자칫하면 자살을 하기도 하고 엄청난 가정이 깨어지기도 하고 엄청 문제가 발생되죠. То есть человек, который покинул Бога, эта проблема его приводит к суициду, к разрыву семьи, к разводу, к разным другим проблемам. 내 영혼이 하나님을 만난 사람은 가정 문제, 경제 문제 와도 괜찮아. Но если моя душа встретилась с Богом, пускай приходит финансовая проблема или какая-то другая проблема, ничего страшного. 왜? 문제에 대한 답이 있기 때문에. Потому что есть ответ относительно этой проблемы. 그래서 여러분의 겉모습 보고 나를 포기하거나 낙심하면 절대 안 됩니다. Поэтому не надо смотреть на внешность, на свой, вот на свой какой-то внешний облик и как бы отрекаться. 그건 종교잖아요. Потому что это религия. 복음은 뭐냐? Благая весть это что? 나 중심이 아니고 하나님 중심이에요. Когда мы ориентируем свою жизнь не на себя, а на Бога. 나의 심각한 영적 문제가 있습니까? Может быть, есть какая-то такая очень серьезная духовная проблема? 가정 문제가 있습니까? Может быть, есть проблема семьи? 괜찮습니다. Не страшно. 복음이 있다라면 Если в вас есть благая весть. 하나님의 절대 계획이 있기 때문에. Потому что на это есть у Бога абсолютный план. 이게 문제가 아니고 복음이 있냐 없냐 그게 문제입니다. Не вопрос, проблема есть или нет. Вопрос в том, есть ли в вас благая весть или нет. 한국에 사냐, 저 러시아에 있느냐, 키르기스탄에 있느냐 그게 문제가 아니에요. Проблема не в том, где ты живешь. В Кыргызстане ты живешь, в России ты живешь, в Корее ты живешь.
한국에 살아도 복음 없는 사람은 우리나라에 얼마나 문제 많은지요. 나중에- 상상하기 힘듭니다. Если ты живешь в Корее, но очень много людей, даже вот невообразимо много людей, которые живут в Корее, не имея благой вести и страдают. 혹시 내가 위급한 상황이 있다 할지라도 복음 가진 사람은 괜찮아요. Но даже если пришла какая-то опасность или кризис, но при этом вы имеете благую весть, ничего страшного. 그래서 복음을 알고 나를 아는 사람은 사람 보는 눈이 열려지게 되어 있습니다. И поэтому очень важно, чтобы были открыты глаза на себя и на то, есть ли благая весть во мне. 겉모습 보고 속으면은 안 됩니다. Никогда не нужно обманываться, смотря на оболочку. 여러분 정리하셔야 됩니다. 하나님 없는 모든 사람은 갈급한 상태에 있다. Вы должны запомнить, что все люди, которые не имеют Бога, находятся в жаждущем состоянии. 안 좋은 표현하자면 시달리는 상태다. Если сказать немножко негативно, они подавлены. 진단을 잘해야 되잖아요. Очень важно правильно ставить диагноз. 저분은 하나님을 떠났기 때문에 행복한 척하는 거야. Этот человек покинул Бога, поэтому просто делает вид, что счастлив. 저분은 교회를 다녀도 원색 복음을 모르기 때문에 저분은 말 그대로 종교 생활이야. Или этот человек хоть и ходит в церковь, но он просто такой религиозный образ на себя нацепил, просто религиозник. 결국은 여러분이 행복하셔야 돼요. Поэтому вы должны быть счастливы. 이스라엘아 너는 행복자로다 신명기에 나와 있잖아요. Что сказано во Второзаконии? Израиль, ты благословен. 여러분 행복하십니까? Счастливы ли вы? 무엇 때문에 행복하십니까? Из-за чего счастливы вы? 그 행복의 기준이 내가 하나님을 만난 것이 행복의 기준입니다. На самом деле стандарт счастья, когда я встретился с Богом. 왜 불행합니까? А почему вы несчастливы? 돈이 없어서 불행합니까? Денег, потому что нет. 부부 관계가 안 좋아서 불행합니까? Или потому что не складываются отношения с супругом или супругой. 그런 진단이라면 사단이 그 사람을 겁내지 않겠죠. Если вы так диагностируете себя, сатана просто не будет вас бояться. 그래서 오늘 왜 인간은 하나님을 만날 수 없는가? 일단 나를 진단하고 상대방을 진단해야 되겠죠. Почему человек не может встретиться с Богом? Диагностируйте прежде себя, и потом уже собеседника. 인간은 하나님을 떠났기 때문에 만날 수 없지요. Человек не может встретиться с Богом, потому что отделился от Него. 이 말은 무슨 말이냐? 영이 죽었단 말이에요. Что это означает? Что у него мертвый дух. 에베소서 2장 1절 보니까 너희 허물과 죄로 죽었던 Ефесянам 2 глава, 1 стих сказано, мертвые по преступлениям и грехам. 다시 말하면은 허물은 자범죄, 죄는 원죄를 말합니다. То есть вот что это? Говорится, мертвые по преступлениям – это собственный грех, по грехам – это первородный грех. 지난주에 어느 외국인을 만났어요. На прошлой неделе я встретился с ним иностранцем. 원죄에 대해서 이야기를 했습니다. Я стала объяснять ему о первородном грехе. 갓난 아기가 태어나서 한 달 만에 죽으면 이 아이가 천국 가겠냐, 지옥 가겠냐? Я задал вопрос, если маленький ребенок, новорожденный, он умер, куда он попадет, в рай или в ад? 이분이 오랜 신앙생활을 한 분이에요. Этот человек очень долго, считает себя верующим. 한참을 생각하더만도 천국 간다더라고. Он говорит, подумал, так говорит, в рай попадет. 무슨 말이죠? Но о чем я? 이분은 원죄를 바르게 이해하지 못했다는 말이잖아요. Этот человек не осознал, что есть первородный грех. 설명했는데 약간 갸뚱하더라고요. Я когда стала объяснять, и вот я смотрю на него, 그래서 복음 모르고 오래 교회 다닌 사람이 굉장히 점검할 게 많다. конечно, человек, который долго ходит в церковь, есть что поисследовать в нем. 교회를 열심히 다녀도 원죄를 모르면은 사단이 별로 무수하지 않을걸요. Если ты даже очень долгое время ходишь в церковь, но ты не знаешь о первородном грехе, сатана такого человека не будет просто бояться. 제가 워낙 답답해서 예를 들었습니다. Просто мне было настолько досадно, я привожу такой пример. 죄송합니다. 예를 들게요. Например, извините, конечно. 전도사님하고 저하고 이제 부부라 칩시다. Представьте, что вот мы супруги. 저는 출신이 노예고 이분도 노예라. И скажем так, что вот мы рабы. 부부니까 자연스럽게 아기를 낳겠죠. И, как обычно, в семье появляются дети. 이 아기가 너무 똑똑해. Дети родились очень умненькие. 공부를 너무 잘해. Хорошо учатся. 그런데 이 아이 출신이 노예라. Но у кого они родились? У рабов.
이 아이는 억울하잖아요. Обидно, конечно. 태어났는데 부모가 노예라. Ну вот родились, а родители рабы. 어쩔 수 없잖아요. Что поделаешь? 우리 인간의 조상 아담 하와가 하나님을 떠난 원죄를 가진 존재라. Но ведь Адам и Ева, тоже, которые являются нашими предками, они имели первородный грех. 지난주 복음지 1가 왜 인간은 행복이 없습니까? 하나님을 떠났어. Помните ли первую лекцию, почему человек несчастлив, потому что покинул Бога? 모든 사람이 죄를 범하였음에 Там сказано, потому что все согрешили. 하나님을 떠난 모든 아담의 후손은 싹 다 원죄를 가졌어요. И лишены славы Божьей. Люди, которые являются потомками Адама, имеют первородный грех. 그 원죄란 말은 하나님을 떠났단 말이에요. Что этот первородный грех? То, что покинули Бога. 하나님을 떠났단 말은 그 영이 죽었단 말이에요. То есть покинули Бога, это означает, что дух мертвый. 원래 우리 인간은 창세기 1장 27절 하나님의 형상대로 지음받은 존재입니다. Изначально первый человек был сотворен по образу Божьему, Бытие 1:27. 창세기 3장 사건으로 말미암아 인간에게 모든 근본 문제가 시작됐잖아요. Но из-за Бытия 3 главы людям пришли вот эти все фундаментальные проблемы. 그래서 여러분 창세기 3장 사건은 늘 기억하셔야 됩니다. Поэтому вы всегда должны помнить события Бытия 3 главы. 모든 문제의 출발. Старт всех проблем. 창세기 3장 사건이 무엇입니까? Бытие 3 глава это что? 하나님을 떠난 문제, Проблема то, что человек покинул Бога. 죄 문제, Проблема греха, 사단. сатана. 이 세 가지가 모든 인간 근본 문제의 시작. И это и есть старт всех проблем. 그래서 이 타락으로 말미암아 모든 사람은 영이 죽었고 영이 하나님을 떠났단 말이에요. Из-за этого грехопадения все люди рождаются с мертвым духом, покинув Бога. 하나님은 우리에게 죄를 범한 우리에게 율법을 주지 않으시고 바로 복음 창세기 3장 15절을 주셨어요. Но этим мертвым духом людям он не дал закон, он дал сразу благую весть, Бытие 3:15. 여자의 후손. Там говорится о семени жены. 간질 걸린 자매가 있었어요. Значит, была одна сестра, она страдала эпилепсией. 성경 보니까 귀신 들려 간질하는 자. Говорится в Библии, да, тот, который, значит, страдал эпилепсией, потому что в него вселились бесы. 그 집안이 제사가 1년에 13번이에요. Значит, в той семье они справляли поминки 13 раз в год. 가족이 스스로 교회 찾아왔어요. И эта семья, они сами пришли в церковь, 살려달라고. попросили помощи. 딸이 늘 쓰러지고 입에 거품 내네. Потому что приступы постоянно с дочкой, постоянно вот пускают пену. 예배를 드리는데 이 자매가 거의 항상 뭐 입에 거품 내고 늘 쓰러져요. И вот каждый раз, как богослужение, она, значит, падает, у нее приступ, и у нее, значит, выходит пена. 제가 전도사니까 예배 방해하면 안 되니까 살짝 데리고 밖에 나서 성경책을 읽게 했어요. И, значит, так как я тогда был проповедником, ну, это же мешает служению, я ее потихоньку увожу и стал читать ей Библию. 창세기 3장을 쭉 읽게 했습니다. Я прочитал ей стих Бытие 3:15. 뜨듬뜨듬 읽는데 창세기 3장 15절 되니까 안 읽어요. Значит, она стала заикаться, и потом уже не может дальше читать. 무슨 말이 나오죠? 여자의 후손이 내 머리를 사단의 대가리를 박살내게 할 것이다. А на каком месте застряла, когда там вот дошла до места, что семя жены поразит змея в голову? 읽어라. Я говорю, читай. 안 읽어요. Она не читает. 읽어라. Я говорю, ну-ка читай. 이렇게 말하면서 안 읽어. Она сжала зубы и не читает. 저는 그때 처음으로 야 이게 진짜 사단이 역사하는구나. Тогда я первый раз убедился, что вот это вот действие сатаны. 지금 그분이 결혼해가지고 잘 살고 있어요. А сейчас она вышла замуж и живет хорошо. 아 복음이 들어가니까 모든 부분이 다 살아나는 것이구나. И я думаю, да, когда входит благая весть, все оживает. 그래서 구약에는 피제사가 없으면 절대로 저주와 재앙에서 벗어날 수가 없다. Как сказано в Ветхом Завете, если нет жертвы крови, то невозможно освободиться от греха, от проклятия. 그리고 우리가 잘 알고 있는 가인과 아벨을 알지 않습니까? Вы же хорошо знаете Каина и Авеля. 가인도 예배를 드렸고 아벨도 예배를 드렸는데 왜 가인의 예배 제사를 하나님이 안 받았습니까? И Каин принес жертву Богу, и Авель принес жертву Богу. Но почему жертву Каина Бог не принял? 가인은 농사하는 사람, Каин был земледельцем, 아벨은 목동.
Авель был пастухом. 성경에 나와 있습니다. 아벨은 피제사를 드렸고 가인은 그냥 농산물로 하나님께 나아간 И в 것이에요. Библии сказано, что Авель принес жертву крови, а Каин принес просто жертву плоды своих, значит, то, что он посадил. 히브리서 보니까 예물이 증가한다 그랬어요. А евреям там говорится проверить, какую жертву ты приносишь Богу. 피는 예수 그리스도를 상징합니다. Что такое кровь? Кровь символизирует Иисуса Христа. 가인은 그리스도 없이 그냥 교회만 다닌 거예요. А Каин без Христа просто ходил в церковь. 그냥 정성으로 예배만 드렸다니까. То есть просто что, как бы мне официально только ходить в церковь и все. 종교인은 결국은 살인하게 됩니다. Но религия приводит к убийству. 그래서 종교생활 강한 사람은 남만 죽는 게 아니고 가족 다 죽여요. И религия убивает не только тебя, но и всю твою семью. 하나님 없이 자기 자아가 강한 사람, 윤리 도덕이 뛰어난 사람은 특징이 일반 자녀가 굉장히 힘듭니다. Человек, у которого вот такое выраженное такое «я», этот человек, он мучает не только себя, но вот в той семье очень страдают дети. 이분이 그 대학교의 행정실장이에요. Значит, есть человек, и он является каким-то администратором в университете. 아들이 뭐 결론적으로 자살했거든요. Что произошло в его семье? Сын закончил жизнь самоубийством. 아버지가 얼마나 처음 보는 척에 잘해주는지. Но кажется, что вроде бы отец так вот хорошо заботился о сыне. 처음 보는 저에게 아파트 17층에서 지하 3층까지 인사로 오더라고요. Вот когда мы, значит, пришли к нему, он с 17 этажа спустился, проводил меня на лифте до самого, не знаю, до цокольного этажа. 복음 없이 남한테 굉장히 친절 베푸는 사람은 자칫하면 집에 거의 반대로 생활해요. Внешне вот люди, которые такие услужливые, такие прям заботливые, копнуть в семье постоянно вот такое происходит. 그 부인에게 아들이 왜 시달린지 알겠다. 아버지가 굉장히 자식을 힘들게 하겠던 게 목사님 그거 어떻게 하시냐고. Я сказала жене, я смотрю, мне кажется, что очень тяжело семье жить и детям непросто. Она говорит, откуда вы знаете? 하나님 없이 선한 사람일수록 사실은 사람 죽여요. Почему? Потому что человек, который добрый, без благой вести, убивает других людей. 그래서 하나님을 떠난 사람은 사단의 영이 그 사람을 딱 장악하고 있단 말입니다. Человек, который покинул Бога, дух сатаны держит этого человека. 사단이 그 인생을 잡고 있으면 뭐 끝난 것 아니겠습니까? Если сатана держит этого человека, тогда все. 살아가면서 하나님의 뜻도 몰라. Человек живет и не знает Божью волю. 지식과 지혜마저 어두워져 하나님의 뜻을 모르게 되어 있습니다. То есть его знание и мудрость затемнились, и он не может познать Божью волю. 데살로니가 후서 2장 10절에서 11절에 나와 있죠. Об этом сказано 2 Фессалоникийцам, 2 глава, с 10 по 11 стих. 불의의 모든 속임수로 То есть люди такие просто делают вид и обманывают 미혹의 역사로 через действие обольщения. 하나님 떠난 사람은 하나님의 말씀을 들어도 못 깨달아. И такой человек слушает Слово Божье, но не может познать его. 복음 말하면 꾸벅꾸벅 졸아요. Когда ты говоришь о благой вести, его тянет на сон, он спит. 왜 그러냐? 고린도후서 4장 4절에서 5절. 2 Коринфянам, 4 глава, с 4 по 5 стих. 하나님 자녀 안 된 사람이 교회만 다니니까 사단이 그 사람의 마음을 혼미케 한단 말입니다. То есть этот человек не стал чадом Божьим, но ходит в церковь, и поэтому сатана просто затумевает его ум, разум. 그래서 모든 시작은 하나님 만나야 돼. Старт всего, надо встретиться с Богом. 다시 말하면 내 영이 하나님을 만나야 된단 Чтобы 말입니다. моя душа встретилась с Богом. 하나님을 만나지 못하기 때문에 인간이 끊임없이 하나님 만나기 위해서 엄청난 노력을 하고 있다는 И 사실. вот человек такой, который не встретится с Богом, он что делает? Конечно, всякие старания, усилия производит в жизни. 우리는 영적인 존재입니다. Но мы являемся духовными существами. 전도서를 보면 이렇게 표현하고 있습니다. Как сказано в книге Екклесиаста, 하나님이 인간에게 하나님을 사모하는 마음을 주셨다고. что Бог дал человеку сердце стремиться к Богу. 우리나라에 우스갯말이 있어요. Как говорят в Корее. 스님이 겨울에 얼음판 가다가 얼음이 깨지면은 아이고 부처님 안 하고 아이고 하나님 이렇게 표현해요. Говорят, что даже если буддийский монах идет по льду, и этот лед раскололся, он не говорит «О, Будда», он говорит «О, Боже». 그 사람의 본성을 말하잖아요. То есть выражает, да, можно сказать, выражает суть человека. 그게 하나님을 찾는 본능인데
스스로 하나님을 만나지 못하기 때문에 자꾸 내가 찾아가는 거야. Сама суть заложена в человеке, что он ищет Бога, но он не может найти Бога, и поэтому что делает? 진실되게 살면은 하나님을 만나지 않겠느냐? Думает, вот если я буду жить честно, может быть, тогда с Богом встречусь. 좋은 생각인데 아니잖아요. Может быть, это хорошие мысли, но это неверные мысли. 내가 어떤 종교를 하나 가져야 되겠다. Может быть, приходит к такому, что надо, наверное, мне во что-то поверить, какую-то религию обрести. 나는 체질이 기독교야. Вот мне подходит христианство, по сути, 아, 나는 불교야. а мне вот буддизм, 아, 나는 무슬림이야. а мне 아, 나는 мусульманство, 천주교야. а мне католицизм. 다 틀렸습니다. Неправильно все. 영이 하나님을 만나지 못하고 교회 가는 사람이나 불교나 똑같단 말이에요. То есть, если человек духовно не встретится с Богом, что ты буддист, что ты ходишь в церковь христианскую, одинаковый уровень. 종교생활 열심히 하는 사람은 나중에 더 큰 심각한 영적 문제 옵니다. Почему? Потому что человек, который ведет религиозный образ жизни, в результате приходит еще большей духовной проблеме. 어떤 사람은 철학으로 해결하려고 합니다. Какие-то люди хотят, значит, разрешить свою проблему философией. 성경은 분명히 말하고 있습니다. Но как сказано в Библии, 철학과 헛됨 속이수로 너희를 사로잡을까 주의해라. то есть остерегайтесь, чтобы никто вас не обольстил философией или какой-то наукой. 골로새서 2장 8절에서 9절 말씀. Колоссянам 2 глава, 8-9 стих. 뭐 말해요? 사람의 전통 가지고는 하나님 만날 수 없다. Почему? Потому что через какие-то традиции, через какие-то обычаи невозможно встретиться с Богом. 철학은 세상의 초등학문이야. Почему? Потому что ведь что такое философия? Это наука такая земная. 이 사람들이 뭘 모르고 있단 말이에요. Но что не знают эти люди? 하나, Одного. 원죄를 이해를 못했단 말이에요. Они не осознали, что есть первородный грех. 교회 열심히 다니면은 천국 가는 것을 아는 사람이 너무 많아요. И очень много людей, которые считают как, что вот если я буду усердно ходить в церковь, я попаду в Божье Царство. 그래서 내 외국인 보고 말했으면 그러면은 당신이 말한 대로 교회 열심히 다닌다 그러면은 암 환자는 그러면은 Я тогда вот тому иностранцу и сказал, вот если ты так считаешь, что ты усердно ходишь в церковь, пойдешь только тогда в рай, а тогда вот если человек заболел раком, тогда как быть? 세례를 못 받으면은 지옥 갑니까? Вот если человек не получил крещение, что он в ад попадет? 예배를 못 드리면 지옥 갑니까? Или он не попал ни разу в церковь, что он в ад попадет? 그게 종교예요. Вот это и есть религиозное 그게 заблуждение. 사람이 만들어낸 것이라. Это то, что человек придумал сам. 우리의 신앙의 기준은 하나님의 말씀이에요. Но наш стандарт веры – это Божье Слово. 성경 66권에 교회를 열심히 다니면은 천국 간다, 하나님 자녀 된다, 아무리 봐도 없어요. Нету нигде в Библии, в шести книгах, что вот ты усердно будешь ходить в церковь, только тогда пойдешь в Царство Небесное. 혹시 그거 찾아내면 저한테 오세요. 내 생명 드릴게. Вы, если найдете такой стих, отправьте мне, я тогда жизнью заплачу. 요한복음 1장 12절 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 Как сказано в Слове Божьем, тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дала власть быть чадами Божьими. 오늘 분명히 나왔잖아요. 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없다. Как сказано в сегодняшнем стихе, что нет другого имени для спасения. 무슨 말이에요? 모든 사람이 원죄에 빠졌다는 말이잖아요. То есть все люди освободились, значит, должны освободиться от первородного греха. 오늘 여러분 평생 이거 하나 정리하신다면은 정말 필요한 내용입니다. И поэтому вы должны это по-настоящему упорядочить в своей жизни. Это очень важное содержание. 아, 원죄란 말은 하나님을 떠난 문제구나. Первородный грех говорит о чем? Что человек покинул Бога. 내 몸은 살아있지만 내 영이 죽은 상태구나. То есть тело-то живое, но дух мертвый. 하나님을 떠난 사람이 무슨 행복이 있겠냐? Человек покинул Бога. О каком счастье идет речь? 잠시 기쁨은 있어도 진정한 행복은 없다. Может быть, есть временная радость, но настоящего счастья нет. 그래서 구원을 받지 못한 사람은 절대로 하나님을 만날 수 없지요. Человек, который не получил спасение, он не может с Богом встретиться. 그래서 우리는 구원을 먼저 받아야 된다. Прежде нам необходимо получить спасение. 다시 말하면 거듭나지 아니하고는 하나님을 만날 수 없는 것이다. Говорится, что если человек не родился свыше, он не может познать Бога. 또 착각합니다. И опять приходит какое заблуждение. 구원이 뭐냐? Люди говорят, что такое спасение? 예수 믿고 죽어서 천국 가는 것이다. Что вот я
получил спасение как? Уверовав в Иисуса Христа, умру, попаду в рай. 맞는데 그렇게 되면은 살아가는 날 동안에 영적 힘이 없어요. Это так, но тогда получается, что ты будешь жить, и у тебя не будет сил для жизни. 일단 사단 권세에서 빠져나오는 것이 구원입니다. Прежде всего, что такое спасение, когда ты освобождаешься от власти сатаны? 죄의 권세에서 빠져나오는 것이 구원이에요. Спасение – это когда ты освобождаешься от власти греха. 지옥 권세에서 빠져나오는 것이 바로 구원입니다. Спасение – это когда ты освобождаешься от власти ада. 무슨 말이에요? Что это? 왕 대신 그리스도께서 이 땅에 오신 목적이 사단을 깨뜨리기 위해서 오신 것이다. Христос, который является царем, пришел на эту землю, чтобы сокрушить власть сатаны. 영적인 문제는 결국은 사단과 관계가 있는 거예요. Духовная проблема, она имеет непосредственную связь с сатаной. 내가 뭔가 마음이 막 우울하고 불안하다. 일단 영적 문제예요. Если мне как-то тревожно, если мне как-то постоянно тоскливо на душе, это духовная проблема. 막 정신이 복잡하고 막 시달린다. 영적 문제예요. Если мне вот в голове постоянно суета, как-то вот беспорядок, это духовная проблема. 당신 영적 문제야. 이 말에 열받으면 그것도 영적 문제예요. Если вам говорят, ну это твоя духовная проблема, ты от этого психуешь, это тоже духовная проблема. 제가 옛날에 그랬거든. Это я про себя говорю. 아 기분 나쁘더라고. Но мне от этого прям раздражался я от этого. 아 기분 나쁠 이유가 없잖아요. А что тут раздражаться? 저의 영적 상태예요. Потому что это мое духовное состояние. 인정하는 순간 사단이 그때 무너집니다. Но когда сокрушается сатана, в тот момент, когда ты это признаешь, 다락방이 제일 많이 쓰는 단어가 그 영적 문제야. очень часто, да, используют это в движении таракпан, это твоя духовная проблема. 우스갯소리로 무좀도 영적 문제라 파고 들어가면은 Но для смеха, да, тогда получается, что вот этот грибок на ногах, это тоже духовная проблема. 왜 창세기 3장 하나님 떠나서 생긴 질병이잖아요. С другой стороны, почему? Потому что если копнуть, все болезни, они возникли от чего? То, что человек покинул Бога. 물론 무좀 영적 문제 아니지. Не, конечно, шучу. Это не духовная проблема. 근본 파고들하면 그렇단 말이에요. Но копнуть, если и докопаться, то можно докопаться до духовной проблемы. 뭐 어떤 사람도 감기 걸리니까 감기 귀신이라는데 그거 아니거든요. Кто-то говорят, простыл говорит, вот, дух кашля вошел в меня. 구원이 뭐냐? Но спасение это что? 죄에서 빠져나오는 것이다. Это освобождение от греха. 우리의 원죄를 해결하신 분이 참 제사장 되시는 그리스도란 И 말이에요. кто по-настоящему разрешил наш первородный грех? Истинный первосвященник Христос. 그리스도를 모르는 구원은 아무 힘이 없어. Почему? Потому что спасение без Христа никакой силы не имеет. 그리스도를 모르고 예수 믿어도 구원은 받는 거 맞잖아요. Может быть, если ты как бы да, не знаешь Христа и уверовал в Иисуса, спасение это ты получил. 근데 찾아오는 영적 저주 재앙을 못 이긴단 Но 말입니다. ты не сможешь победить все такие проклятия и наказания, которые приходят к тебе. 구원은 하나님을 만나는 길, 하나님 만나지 못하면 지옥 갈 수밖에 없잖아요. Спасение это что? Это встреча с Богом, путь ко встрече с Богом, и значит такой человек не попадает в ад. 그래서 구원이란 그리스도를 정확히 알 때 구원의 축복을 누리는 것이다. И что значит, если ты познаешь, что такое спасение, ты наслаждаешься благословением Христа. 구원을 아는 사람과 구원을 누리는 사람은 차이가 납니다. Но есть разница между теми, кто просто знает, что такое спасение, и теми, кто наслаждается спасением. 예수 믿으면 구원받구나. 맞아요. Если ты веришь в Иисуса Христа, спасение ты получил. Это 근데 так. 예수가 그리스도가 되시구나. 또 다른 차원입니다. Но когда ты понимаешь, что Иисус стал для тебя Христом, это уже совершенно другой уровень. 그래서 복음의 깊이, 넓이, 높이, 길이를 계속 알아가는 게 신앙생활이에요. Что такое жизнь веры? Это когда ты познаешь широту, глубину, долготу, высоту благой вести. 골로새 2장에 나오잖아요. 그리스도 안에는 깊은 보화 감춰져 있다고. В Колоссянам 2 главе говорится, что во Христе сокрыты глубокие сокровища премудрости и ведения. 그러니까 사단에게 많이 시달린 사람은 별로 그리스도에 대한 메시지를 안 절개하죠. Человек, который подавлен сатаной, он просто, значит, не нравится ему слово о Христе. 왜? Почему? 그리스도께서 인간의 근본 문제 사단식을 박살낸 분이기 때문에. Потому что ведь Христос, он разрешил фундаментальную проблему человека, сокрушил этого сатану. 그래서 지옥은 악한 사람이 가는 게 아니고 하나님 만나지 못한 마귀의 자녀가 가는 곳이다. В ад идут не злые люди, а те, которые не встретились с Богом, не разрешившие проблему первородного греха. 천국은 교회 열심히 다니고 착한 사람이 가는 게 아니에요. А в рай идут не добрые люди, которые вот в церковь ходят.
이 땅 살면서 하나님을 만난 사람이 천국 가는 거예요. А те, кто на этой земле, живя на этой земле, встретился с Иисусом. 단 이제 앞에 단서가 붙겠죠. Единственное, что только ярлычок прикрепится к человеку. 너무 삶의 규모가 없어. Например, человек живет и совершенно без баланса, без правил каких-то, 근데 예수 그리스도를 믿었단 말이에요. но уверовал в Иисуса Христа. 이제 앞에 하나 붙어요. И какой ярлык к нему прикрепляется? 삶의 규모가 없는 하나님의 자녀. Чадо Божие, который не имеет баланса. 이 사람이 너무 규모가 있어. А этот человек очень порядочный. 예의도 바르고. Значит, у него, значит, 선한 всё, да, по 사업도 하고. правилам, делает хорошие, добрые дела, 근데 예수를 안 믿네. но не верит в Иисуса. 어떻게 표현해야 돼요? Как его, значит, озвучить, назвать? 착하고 남을 많이 도와주는 마귀의 자녀. Добрый, порядочный чадо дьявола. 우리는 이제 착하면서도 하나님 자녀. Мы, может быть, и при этом, что и добрые, но и Божьи чада. 그래서 죽은 사람이 움직일 수 없잖아요. 죽은 영은 노력해도 안 돼. Как мертвый человек не может двигаться, так усилия мертвого человека бесполезны. 구원받지 못한 자의 노력은 외적인 노력에 불과하다. Усилия, не получившего спасения человека, приводят лишь к внешним изменениям. 아주 예의가 바른 사람이 있어요. Вот есть люди, которые такие очень порядочные. 많은 사람에게 영향력 끼치는 사람이 있다라니까. Те, которые, значит, очень заботятся о других людях. 세상에서는 좋지요. Такие люди признаваемы в мире. 외적 변화지만 내적 변화는 안 일어났죠. Это внешние изменения, но внутренние изменений нет. 시작이 내 속에 있는 영부터 살아나야 돼. Но старт, когда прежде оживает мой внутренний дух. 구원하고는 아무 상관이 없단 말입니다. Такой человек просто не будет иметь отношения к спасению. 이 땅에 있는 것으로는 천국을 얻을 가치 있는 것이 절대 없다. Нет никаких ценностей на земле, благодаря которым можно было бы обрести спасение. 왜 인간의 노력이 구원을 얻지 못합니까? Почему человеческими усилиями невозможно обрести спасение? 육신의 몸을 가졌잖아요. Мы имеем физическую вот эту оболочку плоть. 그 말은 영을 살릴 수 없는 존재다. Но значит, мы не можем спасти дух. 다른 사람의 도움으로 영을 못 살려요. И спасти душу и дух другого человека мы не можем. 그래서 사도행전 4장 12절 이게 굉장히 시대적인 메시지란 И 말이에요. поэтому Деяния, 4 глава, 12 стих, это просто вековое послание. 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 사람 중에 구원받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없다. Ведь сказано как, что ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которое надлежало бы нам спастись. 그래서 우리가 율성 복음, Поэтому мы говорим уникальность благой вести. 오직 복음. Только благая весть. 그때 사단 세력이 무너집니다. Только тогда сокрушается сила тьмы сатаны. 여러분 대충 복음 사단 겁 안 내요. Поверхностная благая весть. Сатана её не будет 섞인 бояться. 복음 사단 겁 안 냅니다. Смешанная благая весть. Боится ли 돈 сатана? 많이 버는 사람 겁 안 내요. Человек, который заработал много денег, разве будет бояться 완전 такого сатана? 복음의 사람. Именно человека, который имеет совершенную благую весть. 내 중심에 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 진심으로 고백하는 그때 흑암 세력이 무너진다. Когда сокрушается сила тьмы, когда человек в своем сердце искренне исповедуется: Господь, Ты Христос, Сын Бога Живого. 또 이 감사한 것은 구원은 내 힘이 아니라 하나님의 선물이요 하나님의 은혜예요. За что благодарен я Богу, что спасение это не завершается не моими силами, это Божий дар, Божий подарок и благодать. 선물은 감사함으로 받아들이면 돼요. Подарили подарок, с благодарным сердцем принимаете. 너무 착한 사람은 또 구원받기 힘들어요. Если ты слишком добр, то тоже тебе тяжело получить спасение. 아이고 나 같은 죄인이 양심이지 내가 어떻게 구원받겠냐고. По совести, вот я такой грешный, вот ну как я такой могу получить спасение? 애나 지옥 가라. Ну иди в ад тогда. 뻔데가 돼야 돼. Надо быть таким немножко наглым. 우리나라에 철판 깔았다는 말이 있어요. У нас такое есть. Одели, значит, такую, ну, говорят, лицо кирпичом. 내가 늘 예를 하나 들은 좀 좋지 않은 예를 한 들어볼게요. Я не очень хороший пример, но приведу. 세 가족이었어요. Значит, это человек новообращенный. 다락방을 처음 접했어요. И только начали с ним движение горниц. 이제 여자분인데 신앙생 한 몇 개월 하다가 약간 안 좋은 문제가 터졌어요. Это женщина. И вот прошло несколько месяцев, и вот что-то произошло. 시키면 약간 외도를 하게 됐어. Ну, как бы свернула не туда, стала гулять. 이 교회를 안 나와 Перестала ходить в церковь 몇 달 동안. несколько месяцев. 근데 어느 날 왔더라고. Потом, значит, вернулась, появилась в церкви. 보통 어떻게 해요?
как обычно смотря на таких людей. 부끄럽고 민망해가지고 어디 구석에서 딱 조용하게 예배드리겠죠. Вернее, человек, который бы так пришел, ну, бы, так бы стыдно было бы, да, тихо сел бы. 이분은 딱 어깨를 딱 펴고요. 딱 씩씩하게 걸어 여자분인데 제일 앞자리 탁 예배드리더라고. А она такая, значит, расправила плечи, так гордо пошла вперед и села. 우리나라가 유교 사상이 있거든요. Знаете же, да, какая культура в Корее, такая конфуцианская. 말은 안 하는데 눈빛이 참 뻔대다. Люди не говорят, но сидят и шикают. Наглая, 부끄럽지도 않아. стыда нет. 자, 이게 우리의 시각이라. Но это мы так смотрим. 그분은 이렇게 표현합니다. Но как она стала исповедоваться? 내 잘못을 인정을 한다. Я признаю свой грех. 내가 순간 사단에게 속았다. Я обманула сатаной. 내가 그리스도 예수 이름으로 용서함을 구했다. Но я просила у Бога прощения именем Иисуса Христа. 다 끝난 것 아니냐. Разве не конец тогда? 자기는 당당하게 예배드린다. И вот она уверенно пришла на богослужение. 헐기는 눈이 맞아요. 당당하게 예배드리는 살이 맞아요. То есть, которые вот ее осуждают, их взгляд правильный или Божий взгляд правильный. 아, 신앙의 첫 시작이 참 중요하구나. То есть очень важен старт, вот с чего начинается твоя вера. 이분은 신앙의 첫 스타트가 다 끝났다. Ее старт, ее веры начался с того, что всё 그리스도는 모든 разрешилось. 문제 해결자다. Христос разрешитель всех проблем. 우리 늘 그렇게 듣고 고백했거든요. Ведь мы же всегда так и слышим и так исповедуемся. 근데 문제 터지면 그게 없어. Но когда приходит проблема, куда это все исчезает? 일단 한번 비판하고 Начинаем критиковать. 율법으로 정죄하고 Значит, начинаем осуждать законом. 그래도 어쩌나 뭐 복음인데 용서해주고. Но потом, ну ладно, благая весть, простим. 근데 이제 진짜로 신앙을 달아보는 사람은 뭐 처음부터 끝났다 안 묶이더라고. Но этот человек с самого начала все разрешилось и уже не связывается с этим. 저도 옛날 체질이 많아가지고 참 벗기는데 수고 많았습니다. Ну, конечно, мне тоже, да, вот очень много скопилось моей сущности, и я очень пострадал, чтобы избавиться от этого. 오직 복음 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы в вашем же случае была только благая 이 весть. 복음을 못 누릴 때에 내가 순간 또 막 놓친다 찾아오는 게 있습니다. И когда вы не наслаждаетесь благой вестью и упускаете ее, что приходит к вам? 악몽. Кошмары. 막 꿈이 막 복잡하다. Начинаются сны странные сниться. 나의 영적 상태예요. Значит, это мое духовное состояние. 꿈에 막 메시지한다. 영적 상태 А 좋은 거다. если вы слушаете послание постоянно во сне, значит, 저도 ваше 예전에 막 состояние 꿈 хорошее. 꾸는데만 주는 그리스도 메시지 하더라고. Раньше я, когда слушал, вернее, во сне слышал постоянно, ты Христос, Сын Бога Живого, как будто бы я передаю слово. 이상하게 기분이 좋더라고요. Просыпаешься, и так хорошо. 유모사님 만나고 막 이야기를 하더라고. Вот во сне бывает такое, ты встречаешься с пастором Варю и разговариваешь с ним. 순간 행복하더라고. Аж прям просыпаешься, и такое счастье. 여러분 꿈은 자기 영적 상태입니다. То есть сон – это тоже ваше духовное состояние. 두 가지예요. Ну, две разновидности. 내가 너무 규모가 없는 삶을 살면은 약간 시달릴 수 있어요. Если я живу вообще без баланса какого-то, без порядка, то мне от этого будет тяжело. 그래서 우리가 의학적, 과학적 방법도 써야 돼요. Конечно, мы должны учитывать все, да, способы, и медицинские, и научные. 적당한 운동도 해라. Ну и, конечно, заниматься 규칙 спортом. 있는 생활도 갱신해야 된다. Надо обновляться, надо вести баланс, 술, сбалансированную 담배를 жизнь. 너무 많이 하면 그것도 안 좋잖아요. Будете безбашенно пить, курить, тоже разве это 조금 вам 혹시 будет в 좀 약간 пользу? 시달리는 분들은 제한된 집중의 시간을 가져야 돼요. Если у вас рассеянное какое-то состояние, вам необходимо обрести время ограниченной сосредоточенности. 다시 말하면 집중 훈련. То есть вот войти в состояние сосредоточенности. 오래된 잘못된 각인을 벗겨야 될 거다. Вот есть такое слово предельная сосредоточенность, чтобы просто освободиться от своего прошлого. 좀 집중으로 정식기도하는 건데 하나님을 바라볼 때에 반드시 우리는 응답받을 자격이 있다는 사실입니다. И на самом деле, вот когда мы имеем такое время, на самом деле обретаем такое право увидеть Божье действие. 지구상에 우리만큼 복받은 사람은 없다. А на этой земле нет людей благословений нас, 유일성 그리스도를 알기 때문에. потому что мы познали уникальность 이제 Христа. 우리는 그리스도를 누리면서 그리스도를 증거하는 파수꾼으로 그리스도의 대사로 부름을 받았다. Потому что мы призваны стражами, призваны быть послами Христа. 또 사람 살리는 영적 의사로 부름을 받았다. Мы призваны быть духовными врачами, чтобы спасать, оживотворять людей. 여러분 자신이 정확한 언약 붙잡으시고 Я желаю, чтобы
вы конкретно и крепко держали за завет, 오늘 믿음의 결단 내리시고 приняли решение веры. 영적 누리고 Наслаждайтесь духовным благословением. 여러분 현장에 흑암이 결박되고 Пускай сокрушается сила тьмы на ваших местах действия. 심지어는 주의 천군 천사가 동원되어지는 И на самом деле, пускай сейчас на то место сходит воинство небесное. 전도자의 축복 누리기를 예수님 이름으로 축원드립니다. Желаю, чтобы таким благословением благовестника наслаждались вы. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 오늘도 예수가 그리스도이심을 고백하게 됨을 감사드립니다. Мы благодарим, что и сегодня мы исповедовали, что Иисус есть Христос. 어디에서 무엇을 하든지 항상 그리스도가 되는 최고의 축복을 허락하여 주옵소서. Господь, где бы мы ни находились и что бы мы ни делали, помоги всегда наслаждаться наивысшим благословением Иисусом Христом. 하나님 떠난 사람에게 복음 말할 수 있는 전도자로 부름을 받았사니 우리를 마음껏 사용하여 주옵소서. Господь, мы призваны быть благовестниками, которые говорят о Христе. Ты вдоволь используй нас. 혹 영적 정신 문제로 힘들어하고 있는 주의 종들에게 성령으로 역사여 주옵시며 Может быть, есть те, которые страдают духовно или психологически. Господь, Ты дай им духовную силу. 하나님의 절대 계획 속에 절대 응답받도록 역사여 주옵소서. Господь, действуй так, чтобы они могли войти в абсолютный Божий план и получить абсолютный ответ. 감사드리며 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도합나이다. В благодарении во имя Иисуса Христа молюсь Тебе. 아멘. 감사드립니다.